Вы знаете, я никогда не знал, что я в своей карьере профессиональной еще буду заниматься и книгоиздательством. Но сегодня... Я искренне рад, что в моей жизни это тоже состоялось, потому что как председатель комиссии по книгоиздательству Николаева, я хочу констатировать, что наши книгоиздатели и вообще наша книга здорова, полноценна и еще будет жить долго-долго, потому что она только в молодом возрасте набирает силу. И я уверен, что наша Николаевская книга, безусловно, одна из лучших в Украине. Пользуясь случаем, что сегодня мы общаемся в вот, Международный день, книга издательства и защиты авторского права, я хочу, чтобы вот как можно более широкая аудитория, которая слушает нас, относила себя книг-любителя. Потому что книга, она совершенно преобразует человека. И когда ты общаешься с умной, талантливой книгой, а вы знаете... Рождение книги, ну, она связана, это процесс что-то сопряжен с, с каким-то отцовством, что ли, я так, по крайней мере, понимаю. есть акт зачатия, есть процесс вынашивания, вынашивания, когда человек бережно вынашивает, как говорится, сохраняя свою идею, замысел, борется за нее, но ну, и есть акт рождения. Так вот, я вам совершенно искренне хочу сказать, что наша книга состоялась, и она будет жить длинную и большую историю. Все, кто любит Николаевскую книгу, поздравляю с праздником. Спасибо.